путинский режим никогда не пойдет на признание своего преступления, и война с ядерной державой — это нереальный выбор. Но напоминать об этом нужно политически все время, держать этот вопрос в поле международного сообщества. Был же прецедент поведения Соединенных Штатов Америки, которые никогда не признавали аннексию Советским Союзом государств Прибалтики. И об этом, может, мало кто помнит, но дипломаты США в Советском Союзе никогда не посещали территорию этих республик. Вот эта твердая позиция, она должна поддерживаться. И я надеюсь, не то что надеюсь, я уверен, что в нашем случае ждать придется не 50 лет, как в случае Прибалтики. Масштабы Советского Союза, тогда бывшего на пике своего могущества, и деградирующей российской клептократии, они совершенно различны. И Крым, конечно, вернется после падения путинского режима и серьезного переустройства вообще политической системы Российской Федерации. А до этого времени нужно держать эту твердую позицию. И еще я хочу заметить, если позволите, Мгм. приятное впечатление в последнее время производит президент Зеленский. Мне кажется, что, наконец, влияние на него Министерства иностранных дел Украины становится более весомым, чем российского агента Козыря, который возглавляет его офис. Мгм. Мгм. Ну скажите, вот тут, когда идет речь о создании некой платформы по деоккупации Крыма, многие наши эксперты и вот Министерство иностранных дел Украины говорят о том, что это будет группа стран, которая разработает санкционный механизм в отношении Российской Федерации, который в конечном итоге может вынудить РФ сесть за стол переговоров. Это реально? Ну, я думаю, что изменение в поведении Российской Федерации будет вызвано всем комплексом санкций, не только по Крыму. Вот сейчас международное сообщество, вот буквально в наши дни, в эти дни, пока мы сейчас разговариваем, оно принципиально пересматривает свое отношение к Путину, его режиму в комплексе вопросов. И агрессия против Украины, оккупация Крыма, и попытка навязать свою волю и фактически поглотить Белоруссию, и преступления против Навального. Наконец, в сознании зарубежных лидеров, и это видно по поведению Макрона и Меркель, Путин перешел некую красную черту, и в самое ближайшее время нужно ожидать гораздо более серьезного комплекса санкций. Очень важно, чтобы вот это преступление, как оккупация Крыма, не была в это время забыта. Мгм. Но тем не менее, вот эта жесткость, она остается пока что только в вербальной плоскости. Я говорю из Вашингтона, и здесь происходят очень серьезные дискуссии на эту тему. Когда Мгм. мне приходится в них участвовать, я обращаю внимание американских коллег, что единственной серьезной, неотвратимой мерой будет арест активов э, функционеров и бизнесменов путинского режима, которые находятся в американской юрисдикции. Это астрономическая сумма — 1 триллион долларов. Ну вот сегодня стало известно, что Министерство финансов Соединенных Штатов Америки ввело санкции против нескольких россиян и российских компаний, которые связаны с поваром Путина, Пригожиным. Ну, это автоматически уже, это решение было принято Конгрессом. Э, Понимаете, вот все эти меры, в том числе и вот nuclear option, так называемый, арест активов, они они, скорее всего, будут проведены после поражения Трампа на выборах. Потому что ситуация такая, Трамп не может помешать принятию законодательства, не может помешать политике так называемого Deep State, но его бюрократия, прежде всего Министерство финансов, возглавляемое господином Мунчиным, верным сторонником Трампа, в отличие от Помпео и Эстера, министра обороны, госсекретаря, которые являются такими членами глубинного государства, он старается все это затянуть. Вот даже с этим Пригожиным тянули там несколько месяцев, Мгм. а вот основной закон
2017 года о конфискации активов, он так и не был до сих пор реализован. Мгм. А какова вероятность, что Соединенные Штаты Америки все же введут те санкции, которые уже на протяжении 2 лет висят на сайте Белого дома, что называется драконовскими адскими санкциями? Они будут немедленно после того, как господин Байден займет свое место в Белом доме. Мгм. Скажите, а был ли вообще такой прецедент? Вот мы сейчас говорим о санкционном давлении, дипломатическом давлении на страну-агрессора. Был ли такой прецедент, что оккупированная территория была освобождена в результате санкционного давления на ту или иную страну-агрессора? Можем ли Ну, мы на это надеяться? и самый известный в истории, в мировой истории пример эффективности санкций — это санкции, которые были введены против Южноафриканского союза. Там речь шла не о оккупации другой территории, а о политике геноцида в отношении большинства своего населения. Апартеида. Да? Мгм. Да.